Заметил, нахуй, чем взрослее становишься, тем говно говнянее воняет. Да ладно, ебать, а? Воняет говнишко, да? Да, вообще пизда. Это жизнь, братан, это жизнь. Добро пожаловать. Где это заметил? Пожалуйста, я сейчас... Это вот, когда я нахуй вот в больнице лежал, да, ебать, а у меня нахуй там живот крутило, не знаю почему, я напердел, ебать, и представьте, ко мне медсестра И заходит. тебе стыдно, да? Ну мне вообще было похуй, на самом деле. Она там ходила нос ворочила, а я угорал, ебать, это хуйни, ебать. Слушай, да, бля, на самом деле вот на самом деле, мне повезло, что я в эту попал. В эту больничку? Да, в эту больничку, в детскую, где Меня попали на балконе, спокойно висит и курит. И я с ним заодно ловлю кругозор всех улей на центральной улице. Мы разгоняем тучи, потихоньку замечаем что-то лучше. По-своему закручиваем, и нет ничего лучше. Мой характер колючий, это не случайный случай. Запасись горючим, лучше выручи. Дальше мы пошли, и нам уже не скучно. Если будет тучно, думай хорошо о будущем. Поможет точно сон грядущий. Видишь, я забочусь о твоем самочувствии. Черти тут нашли, где варить что-то проще. Наши щи будут получше. Хотя это не искусство становиться искусственным. Когда котлы стоят на улицах, только вот дымится то, что хорошо курица. Забил на курицу, даца говорит глупости. Дымится на балконе поника у Ромика. В железном домофоне 2 тройки, как на телефоне. И пусть это будет играть на фоне или на рингтоне. Приходи к нам на поле, не бери с собой злое, и тебя не тронет. Лучше буду воином, ахиллесом утроя. Нас тут пока трое, делим трек поровну. Куда поехал, Борю?